Актеров мюзикла нужно растить с детства. Это очень здорово, когда ребенок с самого начала может впитывать две огромные такие театральные традиции, отечественную и бродвейскую. Потому что когда мы слышим слово мюзикл, то сразу у нас идут ассоциации с яркими бродвейскими шоу, с универсальными артистами, которые могут и танцевать на сцене, и петь, и играть, и все это одновременно. Поэтому я очень рада, что в Москве наконец-то будет такая школа. А мастерам я желаю воспитать настоящих мировых звезд.